Всем привет! Сегодня мы будем ремонтировать ноутбук с неисправностью «не включается». При разборке ноутбука было обнаружено, что ноутбук был залит. Но это не самое страшное место, которое залито. Гораздо страшнее с обратной стороны платы. Видно дорогу. И дорога эта идет у нас к Южному мосту. Скорее всего, как минимум придется снимать Южный мост, смотреть, нет ли там никаких окислов. И, возможно, юг пойдет у нас под замену. Сейчас мы почистим то место, которое кисло, проверим, исправна ли эта микросхема, либо же ее нужно будет менять. После очистки стало ясно, что как минимум отстают два конденсатора. Они стояли вот в этом и вот в этом месте. То есть, видать, они отгнили полностью. Сейчас поставим тестер в режим диодной прозвонки и проверим, исправна ли эта микросхема. Ну, как минимум короткого замыкания на данной микросхеме нету. Конечно, это не говорит о том, что она полностью исправна. Теперь поставим недостающие компоненты, которые здесь были, и будем смотреть, что же у нас будет дальше. Почистили мы плату от окисления, пропаяли контакты на микросхеме, установили те элементы, которые отсутствовали на плате. Теперь подключим лабораторный блок питания и посмотрим, что у нас будет. Подключили мы лабораторный блок питания, при этом плата у нас в короткое не уходит. Попробуем стартануть ее. Плата стартует, но при этом ток потребления очень маленький. Причем он падает. Явно какие-то проблемы с платой еще наблюдаются. Поэтому снимем мы Южный мост и посмотрим, что находится под ним. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold, when your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Curtains call, it's the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave and the masquerade will come calling out at the mess you've made. Don't wanna let you down. Чип мы сняли и видим, что в одном из сторон, вследствие того, что чип заливался, есть какое-то образование. Теперь надо все это почистить. Попробуем этот же чип перекатать, поставить на него новые шары и запаять обратно. После этого посмотрим, как будет вести себя плата. Теперь я покажу вам, как происходит процесс реболдинга микросхемы. Наносим флюс. Берем паяльник, свинцово-содержащий припой.
собираем все старые шарики. Собрали мы весь старый бессвинцовый припой. Теперь обработаем весь чип свинцово-содержащим. Теперь есть два варианта. Либо можно пройтись по пятачкам оплеточкой. Вот мы выбираем лучше второй вариант. Это пройтись шкуркой. Но для этого нам нужно сначала отмыть от флюса чип. Используем для этого вот такую ванночку. Наливаем туда изопропилового спирта. Кунаем туда наш чип. Можно его полностью кунать, ничего в этом страшного нет, он потом высохнет. И кисточкой все хорошенько счищаем. Теперь берем шкурку и потихонечку, не прикладывая сильных усилий, снимаем пасочку. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Ну все, фасочку мы сняли. Теперь чип заново помоем. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me. Так, все. Вот в таком состоянии у нас сейчас чип, то есть без пятачков. Сейчас нам нужно найти к нему подходящий трафарет и подходящие шарики. Вот наш ларечек с трафаретами. В принципе, мы уже знаем, какой здесь стоит. Вот он. И вот такая вот мисочка. Находим 0,6 шарики. Берем флюс. И наносим флюс на чип. Флюс наносим тоненьким слоем. Так, нафлюсили мы чип. Теперь прикладываем трафарет. И устанавливаем все в держатель. Теперь насыпаем шарики в трафарет. The flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh.
И греем трафарет температурой 380 градусов при минимальном потоке воздуха. Но сбоку вот лучше видно, как шарики все попадали. Выключаем фен. Даем чипу остыть примерно где-то около минуты, чтобы он полностью не остыл. Иначе тяжело будет снять трафарет. Так, чип мы отреболили. Вот такой вот результат у нас получился. Теперь этот мы чип почистим. И будем устанавливать его обратно в ноутбук. Процесс установки снимать не буду, так как ничего в этом интересного нету. После этого посмотрим, как будет вести себя ноутбук. Запаяли мы южный мост. Выглядит это сейчас вот так вот. Теперь мы попробуем запустить плату. Так, вначале мы отключим матрицу и посмотрим по потреблению, сколько будет потреблять плата. Плата потребляет 830-840 мА. Сейчас подключим дисплей. То есть потребление у нас выросло. То есть плата стала стартовать. Сейчас подключим матрицу, посмотрим, что у нас получится. Подключили лабораторный блок питания. Пробуем включать плату. И изображение у нас появилось. При этом ток потребления чуть больше 1 ампера. Будем собирать, тестировать ноутбук и возвращать клиенту. Вот такой вот ремонт. Всем спасибо, всем до свидания.